детские песни. Я не верю, потому что настоящие детские стихи, они взрослым, по-моему, интереснее, чем дети. Все дети, все звери устали, закончился день. Сонными стали тюлень и олень. Сопела слониха, похрапывал слон. Слоненок спал тихо, подглядывал сон. Он Индию видел, в которой не жил. Он не был в обиде за то, что бескрыл. За то, что вольером всю жизнь окружен. За то, что он серым на свет был рожден. Сон очень метко, он мастер на все. В волшебной рулетке пустил колесо. И чартерным рейсом взял курс на Пенджаб. Без шума, без прессы и без багажа.